новый холодильник Samsung. Прямо с телевизором каким-то. Я даже боюсь к нему подходить, как-то его открыть. Какой-то он вообще, даже не знаю, может он сам как-то открывается или еще что-то. Тут, конечно, магазин обалденный. Чего тут только нет. Есть такие даже вещи, про которых я даже и не слышал, и не знал об их существовании. Все новое, все самое современное, все здесь.